Короче, мы из одного ущелья заехали в другое ущелье. Поднялись чуть выше и заехали в другое. И тут везде 70. Там было 80, а тут 70. Но это уже как вот такой деревушка посерьезнее. А тут, видишь, 1,49 и 4 даже, блин. Да, ну они что ехали через трассу, они просто ж проезжали. Там, наверное, подороже. Да? Но если брать 1,5 евро и евро брать 25, то тут дешевле, чем я заправлялся. Потому что так получается 37,5, а я заправлялся за 39,50. Где? Ну, в Чехии я заправлялся 39,50. А тут получается 37,50. Ну, а на шелке будет дороже. Бабки не ходи. А, ну да, на 50 Там, этих, наверное, 5. да. Не, я думаю, потому что это в заднице. тут. Ну да, да, да. А если на трассу выйдешь, так там... Или в город большой. Да. А, тут все, да, Peugeot. Да, Юрт, Шоп. Так, ну ровно, да? 7 километров еще. Сейчас опять тупо вниз. Сколько уже едем? Опять. О, геликоптер. Австрия. Ну, вертолеты реально. Да, вон стоят, продают. Ну,
Ага. Мы переехали на другой берег. Река по левой руке сейчас. Это не факт, что тоже. А? Это не факт, что тоже. О, ну эти там трамплины на лыжах. И что, ясно? Не вона видела. Ca? Uvidíš, jestli jde ještě pár dní pryč. Protože jsem na té služební cestě, jak jsem ti řekla. Ale přivezli ti překvapení, jo? No to ještě nevím, až uvidím něco hezkého. Máme něco vymyslího? Dobře, trochu, tak jako já jsem i na Elišku, jo? Tak jo, vyžurnej. To si všechno kapitánska. A je to aby nevělká. Tak se šikovno. Jo? Tak berme babičku. Posílám všem pusínky, jo? Ahoj. Ahoj, pusínky, pa. Dneska už si neměla šťastné hlasy. Ne, teď tak nemůžeš mít každý den. Pozor, pusínky. Ну, глянь, тоже коровы сверху, смотри. Ну, мало какие-то. Да какие-то, что дачи, наверное, у них уже. Jo, oni ze školy. No, on jí volá pořád. Povídají se spolu. A on jí říká, podívej, jaký mám svaly. Říká, pojď to, ale když to nevidíš. A ona do toho, jo, no jo. Obě, oba dva jsou dětská, když si baví o něčem jiným, ale rozumí se. A ona je asi o 4 roky starší, Eliška. Сейчас направо. Ale ona právě nemíromilovná. Ona sice jdeš pásmo, ale nemá žádný depresivní stavy a tak. Takže... Mama neví, co je když pásmo, prosím tě. Není dobré. A plně by pojít přece. No, ale prostě... Pomalu. Вот сюда направо. Ona je takhle... Жару будет сюда? Нет, ты едешь дальше. Все, теперь на трассу едем. Уже, наверное. Хотя... А10, ё, наверное, да? А, нет, не то. А10, да.